Всем привет! Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Здесь много информации для любителей, и для ключников, и для начинающих. Как открывать автомобили, если потеряли ключ. Итак, у нас в работе Ford Transit 2012 год. Да, 2012 год. Или 2008. 2008 год. Смотрим. Я вам сейчас покажу, возможно ли открыть дверь с помощью дверной ручки. Итак, закрываем автомобиль. Автомобиль закрытый. И сейчас мы смотрим. Возможно. Ставьте лайки.